Добрый вечер, дорогие друзья, братья и сестры. Мы рады приветствовать вас на этом месте и рады напомнить вам, что приближается праздник Рождества. И я хочу от всей души поздравить вас. Да благословит Господь обильно каждого. Хочу напомнить одно место из Священного Писания о Рождестве. Библия говорит, в той стране были на поле пастухи, которые содержали ночную стражу у стада своего. Вдруг пристал им ангел Господень, и слава Господня – осияла их и убоялись страхом великим. Но сказал им ангел, не бойтесь, я возвещаю вам великую радость, которая будет всем людям, ибо ныне родился вам в городе Давидовом Спаситель, который есть Христос Господь. И вот вам знак, вы найдете младенца в пеленах, лежащего в яслях. Слава нашему Господу! Библия повествует удивительную историю. Мы можем лишь мыслями вернуться на 2000 лет назад и представить, как это все было. Библия говорит, пастухи пасли стада ночью, содержали ночную стражу, и было все спокойно, как в любую, в любую другую ночь, как в любой, в любой другой день. Но что-то случилось, что-то произошло. И Библия говорит: внезапно их осиял свет с неба. Может, уже некоторые из них в таком полудреме думали, что это может быть какой-то сон? Но ангел Господень говорит: вы найдете младенца в пеленах, лежащего в яслях. Может быть, многие из них задавали себе вопрос: что же это за младенец? Что, что, что же это за дитя такое? Родилось? что ангелы с неба явились и возвестили им. И Библия говорит, многие из них испугались, но ангел Господень говорит, вы не пугайтесь, я не пришел вас испугать, я принес вам великую радость, ибо ныне родился вам в городе Давидовом Спаситель. Это дитя, которое родилось в яслях, это есть Спаситель. И это также есть Спаситель твоей и моей души. И внезапно явилось ангелом многочисленное воинство небесное, славящее Бога и взывающее. Слава Вышних Богу, и на земле мир, и в людях благоволение. Слава нашему Господу! пришедший в мир с небес высот. Он нам Всевышним дан, Спаситель, Сын Марии. Паслухи внимают. Зачем же в яслях он лежит, Где овцам корм давали? Чтоб каждый мог у ног его Сложить свои печали. You. Хто ж, хто ж він, син Марії? Чи задумувалась, чи знала, чи здогадувалась Марія, хто лежить в неї на руках, кого тільки що вона народила? Питання. Мария, что твое дитя однажды по воде пойдет. Знала ли ты, Мария, что твое дитя спасение придет? освободив тебя, знала ли ты, Мария, что твое дитя до зрения слепо? Знала ли ты, Мария, что твое дитя и бурю целовал сына, целовал Божий лиц. Слепой прозрит, глухой услышит, и мертвый оживет. Домой пойдет. что твое дитя, Творец всего живого, Знала ли ты, Мария, Что твое дитя над миром будет править? Знала ли ты, что твое дитя Есть агнец Божий? младенец спящий в яслях святой. Святой Бог, Иисус Христос, пришел на эту землю. Аллилуйя.